Всем привет, друзья, вы на канале Вова Онлайн. И сегодня, конечно же, мы будем... Нет, не играть в Brawl Stars, а мы будем снимать дачное шоу. И сегодня в съемках мне помогает моя бабушка. Привет, передай подписчикам. Привет! Да. И для начала я нахожусь на своем береге, на даче. Ну, я вам его уже показывал, только на съемке его просто-напросто не видно. Бабушка, поснимай берег пока что. Вот. Там. Так. Это река. Там лейка, в которой я слажу рыбу. Вот она. Это ведро, в котором мы набираем воду. Это тоже. Но здесь вода уже грязная, надо ее потом как-нибудь поменять. Ну, короче, сейчас я прыгну в реку, покажу, продемонстрирую, так сказать, наш Днепр и наш берег. На счет 3 прыгаю. 1, 2, 3. Ну, как-то вот так вот. Кстати, у нас вот эта вот лестница, она новая. Она очень удобная, очень удобная. Ну что ж, переходим дальше. Так, одеваем тапки обязательно. Идем за мной. Вот это вот кремовая роза, как мне бабушка говорила. Глория. Глория его. И эта Глория уже перецвела. Вот. Вот это шалфей. Из него делают лекарственные средства. Идем за мной. Это цветная капуста. Вот это вот цветная капуста. А вот это обычная капуста. Идем за мной. Вот это вот чайная роза. Из нее делают варенье всякие там. Короче, всякие Сиропы. вот это вот сиропы, всякие варенья. Короче, переходим дальше. Вот это вот белое, желтое, это ромашки. Обычные ромашки, из них делают чаи, лекарственные средства и так далее. Так, вот это очень красивая роза. Вот это, вот она, очень красивая. Так, и тут еще есть петрушка. Вот она. Вот как выглядит петрушка, только есть какой-то красный жук сидит. Ну ладно. Вот это пушистая, это морковка. А вот это вот лук, зеленый лук. Вот это. Ух ты, лягушка. Ну ладно. Морковка, лук. Там где-то картошка, сейчас покажу. Так, главное тут все растения не поставить. Помидоры, вот они, подвязаны. Идем за мной дальше, е-мое. Так. Идем. И вот это вот длинный куст, который идет вниз. Вот это вот картошка, вот это вот. Он идет вниз, и там под корнем уже маленькая картошечка есть. Буду копать. Вот это костер, который мы в конце видео разведем. Ну, подожжем в смысле. Идем дальше. А вот это вот груша. Ей уже 30 лет, но все равно есть уже груши. Вот они, да. Идем за мной. Клубника. Вот клубника. Вот. Вот как не знает, кто растет, как растет клубника. Присядь. Клубника мутанты. 2 клубники мутантов. Просто. Вот. 2 клубники мутантов у нас растет. Огурчики. Да. Идем за мной. Здесь вот. Кстати, мой самый любимый куст. Это как это называется? Забыл. Горох. Да, горох. Мой самый любимый куст. Так. И вот здесь вот где-то было как-то огурчик. Вот он, огурчик.
колюченький огурчик. Знаете, как выглядят малосольные огурцы? Вот они так и выглядят. Только малосольные... Побольше. Ну, малосольные их маринуют. Так. А вот это как называется, я забыл. Дубки. Дубки. Во, растение такое, дубки. Красивое. Так, идем дальше. Вот здесь вот ромашка. Вот это яблоня. Вот такая вот яблоня у нас. Скоро будет цвести первые яблоки. Еще яблоня. И вот здесь вот свекла. Вот она. Красная такая. Вот свекла. Лук, свекла. Идем дальше. Это что? Так, это я уже не помню, что. Я тоже не помню. Это цветы какие-то. Ну да, какие-то цветы. Ну, короче, идем дальше. Там у нас черви, во-первых. Ну, туда лучше не ходить, потому что некоторым станет... Это не абрикоса. захочется. Вот это вот абрикосы. Здесь уже, кажется, есть абрикосники маленькие, но я их еще не нашел. Там кабачки. Кабачки? А, вот еще кабачки. Вот. У нас очень много кабачков. Смородина уже спелая. Так, улитка, не жри наши растения. Вот смородина. Черная смородина — это спелая смородина. Красная — нет. Нет, красная тоже есть смородина. Ну да, красная. Ну это такой сорт. Короче, идем дальше. Первые одуванчики. Вот они. Идем. Малина. Дальше. О, кстати, вот малина. Поснимай. Вот маленькие малиненькие. Вот маленькие. Зеленые. Идем дальше. Вот у нас огромное поле клубники. Там трава, там трава. Вишня. Вишня. У нас две вишни. Одна вот эта вот, которую сейчас моя бабушка снимает. Вот она. Вон ствол. Бабушка, покажи ствол. Вон. Ствол первый. Идем за мной. Тут еще одна вишня была. А вон она. Вот вторая вишня. А их две, кто не знал. И вот это вот моя сейчас бабушка доснимает. А вот это вот моя самая любимая ягода, ягода шелковица. Вот она. Огромное дерево шелковицы. А вот это вот растет хрен. Вот хрен растет. Большие вот эти вот листья. Огромные, больше, чем я. Да. И вот это вот у нас все поле хрена. И вот там есть клубника. И вот здесь вот я не допилил. Ну вот, я уже распилил дрова. Сейчас будем допиливать. Я на своей территории, так что я могу пилить дрова. Так, вот. Допилили дрова. Вот. И несем мы дрова до костра. Идем. Опять вишня. Так, я помню, вот еще петрушка. Как ее тут много. И где? Вот. Укроп. Вот это желтое, вот это вот цветочек, вот этот желтый. Его можно есть. Это сам спелый укроп. А вот это зеленое, это еще не спелый укроп. Зеленые тоже можно есть. Ну, зеленые тоже можно есть, но только желтые, короче, как это сказать, блин, переспелые, вот. Вот и наш костер. Мы подошли к концу. Вот костер. Ё-моё. Так, Укладывай ровненько. хорошо, вкладываю ровно дрова. Раз, два, 3 и 4. Так, где спички? Спички вот. Так, тут мало, а тут еще меньше. Значит, вот этими спичками.
Мы поджигаем бумагу, которая здесь есть. Вот эта бумага розовая. Ни в коем случае не повторяйте то, что показано в видео. В реальной жизни это не повторяйте. Это может быть очень опасно. Это все выполнено профессионалами. Рядом со мной взрослые. И никогда этого не повторяйте в реальной жизни. Это может быть очень-очень и очень опасно. Поджигаем спичку. И ложим туда. С другой стороны. Теперь вот здесь вот, где там бумага. Быстрее. Вот. И последние 3 спичечки. Ну, 2 я подожгу. Так. О! Дымок. Вот здесь вот. И последнюю, так сказать, It's Magic щепотка. Это выкидывать туда? Окей. Вот костер и разгорается. Давай мы снимем, как костер прогорит. Угу. Разгорится. Разгорится его. Вот здесь уже огонь пылает. Так. Ну, короче, это долгий процесс, но зато вот эта вот деревяха, это, как это сказать, груша. Вот. Угу. А груша это очень Прочный. Прочный. очень прочный, и он долго горит. С нее хорошие угли. Да, из него очень хорошие угли. Так. Одна спичка осталась, ребята. Так. Он уже горит, не надо. Так. Ну, чтобы больше прогорел. Отлично. Так. Вот так вот. И вот так вот. Вот. Так. Ну, разгорается. Да. Разгорается. Ну, ты прощайся, потому что сейчас будет дым. Да. И будет все в дыму. Угу. Ну, короче, ставьте лайки, подписывайтесь на каналы мои и всех блогеров, чтобы не пропускать мои новые видео. И ставить лайки надо, и подписываться на канал, чтобы опять-таки не пропускать мои видео, и чтобы вот это вот все интересное не пропускать. Надо писать комментарии, что вам больше нравится в даче. Вот, например, сказать все факты о яблоне, о груше, там, о шелковице, о вишне. Все это я могу сделать. Я так и не научился щелкать пальцами в этой жизни. Так, короче, чтобы это сделать, чтобы я это сделал, надо спуститься вниз под ролик, поставить лайк, подписаться на канал, нажать колокольчик и написать свой комментарий, который, что тебе нравится, какое тебе растение больше нравится. Ну, с вами был я, Вова Онлайн, и всем удачи, и всем пока!